Здравствуйте, ребята! Тема урока – звуковые эффекты. Предмет информатика, класс 3. Целью урока. Ты познакомишься со способами преобразования звука. Ты научишься записывать и обрабатывать звук. Давайте рассмотрим музыкальный инструмент домбра. Это казахский народный музыкальный инструмент, который имеет всего лишь 2 струны. Звук извлекается колебанием струн посредством щипка или удара кисти руки. Звук домбры душевный, имеет ярко выражен национальный колорит. Давайте послушаем, как же звучит домбра. Вот такой у нас имеет звук домбра. Что же такое обработка звука? Обработка звука позволяет добавить к нему эффекты, например, эхо. Целью обработки является придание звуку новых качеств или устранение нежелательных дефектов. Звук можно описать такой величиной, как громкость. Монтаж звука с помощью компьютера дает различные эффекты. Компьютер имеет инструменты для качественной записи и обработки звука. Звук характеризуется амплитудой и частотой. Амплитуда звука – это громкость звука, а частота звука определяется числом колебаний в секунду. Звук – это один из видов информации, который человек получает с помощью органов чувств, то есть слуха. Существуют как естественные, так и искусственные источники звука. Звуковые эффекты, исходящие от источников звука, можно записать и сохранить на компьютере. Звуковые эффекты используются в мультфильмах, фильмах, презентациях и в многих других проектах. Давайте рассмотрим некоторые звуковые эффекты. А вы попробуйте угадать, что это за звук. Что это за звук? Правильно, это будильник. Следующий звук. Правильно, это звук дождя. Это звук лебедя. Это звук соловья. А это звук телефона. Итак, на прошлом уроке мы познакомились с программой Windows Media Player. Как запускать эту программу, мы уже знаем. Мы познакомились, что программа имеет регулятор громкости. Но также есть еще один общий регулятор громкости в компьютере, который называется микшер. Он находится вправо внизу экрана в виде значка громкоговорителя. Когда мы щелкнем по нему левой кнопкой мыши, у нас открывается окно программы микшер, в котором при нажатой левой кнопке мыши мы можем двигать регулятор громкости. Давайте рассмотрим, как это делать. Запустим звуковой файл и начнем регулировать громкость. Сделаем ее немножко тише или же немножко громче. Вот таким образом использует программу Mixer. Давайте запустим другой звук. Другой. Вот таким образом можно использовать регулятор громкости Mixer. Ответьте на следующие вопросы.
Каково назначение программы Mixer? В какой последовательности можно выполнять команды, чтобы послушать звук с компьютера? Приведите по 3 примера естественного и искусственного звуков.